<связать> <связать> так, не в это же получается, если Игорь все время говорит, что я голова так и это самое, так и винчик, то получается, если стоит двадцатки, что, что должен был получить, это же десятка его. Так, минута. Сань, Вот а а насчет денег. Нет, да. нет, -не, это потом все <связать> <тебе> должны <связать> <раз. связать> <связать> <связать> Да, насчет, насчет денег. круче, чем голова. Да, да, насчет денег я бы хотел все двадцать получить, да? Так, смотрите, значит, в чем у нас был вопрос? <связать> вопрос у нас был, значит, по поводу того, что тут земли промышленности, подразмещения Складу з полуці, може бути 4. А вони там, по-моєму, нічого не построїли. Помните? Питання було. Хай человек розкаже. Хай чоловік приходить. Шушині построєний. що не вийшло, а не говорим, що постоїть. Це не в отношении тієї. Це не в отношении мене, коли задається вопрос, якого часу ви член комісії? Пяти арендаторов по улице Машина 3 3.4. 5, 5 анделера я обратился с заявлением в адрес Собского міського рады о продолжении действия срока договора 1, который заканчивается 28 мая всего года. Самый основной вопрос. На сегодняшний день видно замеление. Не построено ничего на ней. Она давалась, она, этот земельный участок давался для э, обслуживания склада. То есть на этом земельном участке есть склад. То есть уже когда давали уже был склад, когда первый договор аренды заключался? Но первый договор аренды а? заключался, если я не, не ошибаюсь, еще в 2000 году. Так, То такой, То есть, сначала купился склад, приобрелся, а потом заключался договор аренды. А в 2009 а? году уже перезаключался договор? В девятом уроке. Нет, тут-то есть у нас. И согласно условию договора аренды, целевое назначение земельного участка это давался для обслуживания склада. с а, а, там деньги. Да? А а тут тоже будете ходить. То есть, да. Давайте это самое. То есть это вина земельная делянка, земельная делянка. Нет, по условиям 2.1 договор аренды, земельная делянка надается в аренду предразмещения размещение склада с холерной. Но на сегодняшний день холерная склада там стоит и акт на шаловатый сидит. Безусловно, да. А, вот это, не не там не подкладывают. Мы а, только делали копию

Сейчас с собой нет, у меня договоры аренды. Нет, я понял, вы подали заявку. То есть, мне непонятно из вашей пяти доверенности и первых э, песочков договор аренды. Да? Ну это мы уже подкладывали первые, хотя бы вы что-то поняли по договорам. Ну, как можно понять, там есть что-то или нет? Ну как, как там нету, если бралась земля в аренду для обслуживания? Скажите вы меня какой склады? раз в жизни видите? Первый раз я Я вас вижу. первый. Вы меня не знаете, я вас не знаю. Откуда я знаю, на чем вы приехали, что у вас есть? И вы не знаете, на чем я приехал, что у меня есть. Да? Но надо решить вопрос. Вот сейчас члены комиссии спрашивают. если, Вы говорите, есть. Я говорю, а я говорю, нет. Где правда? Посередине стола. Если будет необходимость, мы предоставим так надо... документы о том, что действительно... Нет, смотрите. Вот, чтобы вы просто понимали. Что помимо пункта 2.1 есть пункт 1.1 очень большой и длинный, на котором написано за делянка Вильна вид за ну, я так понимаю, это ошибочный этот пункт. я не спорта. знаю. Я же не Час делал этот документ. Это... Если этот документ ошибочный, его потому, потому что он противоречит... Голова. а она вообще не не, потому что он противоречит пункту 2.1. Земельная делянка надо вот. а Если это размещение на складу с полем. Если вы еще идете, если Размещение. Если было раз... как и не было, если у нас до 2009 года точно такой же договор. Значит, пишется размещенным. Значит, есть. А размещение то, что будет. Понимаете? То есть, потому дайте нам, пожалуйста, документы. Если они есть, никаких вопросов нет. Ситуация на право властности на, на том айду. У нас есть договор купли-продажи, согласно которому покупали. А нет, ну, и ситуация на право власти. Мы предоставляли еще в 2009 году, когда заключали этот договор. Вы давали да, в 2013 году. Правильно, 4 роки пройшло. Ми представимо документи, які необхідні, ми всі предоставим. Пожалуйста, значить, наступну комісію, то есть ми перенесемо це питання, розгляд цього питання. на наступну комісію, будь ласка, принесіть, ви можете завтра, в понедільник, вторник, з в четвер утра принести документи на власність, яка там є. Тому що, чому ж у членів комісії виникло питання, що земельна ділянка написана вільна. А вы говорите, что там есть склад. Да, и плюс тут просто опять предразмещение, то есть то, что будет. Потому что когда я буду потом мискому голове и 70 еще депутатам рассказывать, что там что-то есть, вы скажете, покажи бумажку, я скажу. Ну поверьте мне, я же поверил представнику этих поважных предприятий. Ну вот, вот у меня есть договор аренды от 20. 3 числа. Вы уроку... не есть на майно? Безусловно. У вас сейчас есть? Сейчас с собой не Все, не значит Просто я вам говорю, какие, какие документы нам поднести, чтобы вы просто это самое. Ну, на, на, на майно, який там стоит, на той земле это Можно дороже, принести? Добре, да. Все. Бой И мы на наступной комиссии, наступный наступной четверг если не будет до конца света разглядываться пытаться. Потому что не тут в заяве должно писаться. Не подразмещення, а підразмищены мы. Ну, редакция, редакция, договора была с Удской Миской Рады. Ну, может, мы не поправим что? эту редакцию. Ну, ну, никто же на месте же не стоит. Оно же сейчас новый договор. А? Рада, но вы же его подписывали. Вы же, как бы, если вы не согласны были и говорите, что там неправильно написано, что видно заболеть, то значит, я буду не подписывать. А поправить Сумскую Мишку Раду сказать, выпустите а, шагов. Добрый. До следующего. Спасибо, до свидания. до Значить, Пропоную четвертий, п'ятий, 6, сьомий, восьмий пункт перенести наступну комісію. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався. Шість за. Значить, і напиши, що там мало. Свідостоправо власності. Так, більш нікого там нема. Пропоную ті по порядку денному. Значить, перший проєкт рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок підприємства, основним організаціям, підприємцям і громадянам. Значить перше, Бондаренко ми розглянули, а так біолог, розглянули. Геннітенка Сергій Павлович, землі громадські забудови під розміщеним магазином вулиці Металурги, 1-дроба 1. /1. Просто так, а це що було у нас? Металорга 1-дроба 1, ні? Це що таке? Подивіться з підсадиком, магазинчики мілкі. Да. Ближе это ближе к Нет, ближе сюда. Ближе, наверное, в в один из них. Это, это, блеже, это самый ближний к светофору. Где, был, где я я... была какая-то сладкоежка в нашем детстве? Было, кулинария да, была, где да, пирожное продавали, да, а потом стала чарочная, да? Сейчас кулинария, чарочная там уже нет. Если про это идет. Возле светофора. Если угловое здание термичное, 200 а 200 квадратов, это, наверное, Она заходит, Что, она заходит он -за а как бы, заходит на улицу Как она называется? И сразу. И прямо и на, щенок, и прямо напротив прямо Если 200 квадратов, то не может быть это металлический. Не, металлический там же лучше. Ну, это Да, смотрите, возле осолец. Вот показываю. Смотрите. Вот поворот пошел на Курскую. Ну, вы поняли, да, на по металлургову. Вот с Горького повернули. И пошел, вот тут 12 этажка стоит, вот тут, вот это оселедец, вот это оселедец, а вот рядом беда Сад. А вот детский садик показывает. Ориентовно пишется же ориентовна площадь. Не пушится. Цель только дозе на разробку. Ну там возле две силицы есть тоже эти. Есть, да. Барчик, чи кафешки, что-то такое. Нет, а есть там... на... на сколько вообще магазинов? Курочку ряву продавать. Сколько квадратных в магазине есть, правда? Да, сейчас да, гляну. Что не получите, так что сейчас магазин квадратів. А 200 просит. Не, он большой. 75 это большой. Так, 200 квадратов. 75,5 по-моему. Например, реконструкцию делать будет. Добавляем. Ну мы можем написать меньше. давайте напишем меньше. Три раза два. Сколько это будет без пути? Сколько? 0,02, можем написать. 0,0. 0,00, 001. напишем. 0. Написал, а не знаю. Да я бы ему уже пропанули.

Так тогда и на КПК получается, не что... В той же инфраструктуре, а этому заявлению надо разобрать план, вот это и будет с утверждением той площади. А не вот как на Кавпака такая же ситуация, планы. тоже... Оль, да. на каком основании вы заставляете разрабатывать этот план? На Потому что это обоснованное не, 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 Цифр? нормативный документ, нет, это ваши слова. Потому а как что... может архитектор на глаз прикинуть и сказать, сколько нужно? Вот по тому земельном кодексе мы пришли. А рентплан? А. А. Да, сам без всякого архитектора. Ну что, пусть перепишет на, ну а там дальше поразумляет. Нигде нет нормативного документа, чтобы ну, его и заставить не сделать рентплан по другому плану. Потому что это другое. А а генплан как делается? Обосновывается площадь? Потому что язык архитектора это чертеж

а что вы в архитектуру направляете? Вот сейчас делаете, да, я не, не направляю, вас. Архитект, мы, если я бы да, я направил, мы, мы вынесли, на комиссию. Мы вынесли на комиссию согласно земельного кодекса Архитект, архитектуру упомянули, пусть архитектура скажет а, а кто может кроме архитектора сказать, какие нужны нормы для обслуживания этого пусть магазина? А, а когда вот, допустим, Прошу. давайте Прошу. так, вот, к примеру, мы сейчас ему на дому, полиционный площадь, Саша 200 квадратных метров. То есть он разработает проект земной Правильно? Проект земной все равно же погодживается и с вами. Нет, он должен перед тем, как сделать проект земной устри, сделать генплан. Опять же, опять же, не должен. Ну нету такого. Это уже так принято в нашем эскарате. Но ну, он не должен этого делать. Нема нормативных законодательных актов, что он должен это делать. Ладно, Просто ну, деньги получают архитекторы, который лицензии за это. И все. За этот генплан. Потому что быков дальше проекты будут. А как не Скажите мне основания, на основании чего нужно? Вот Сейчас... если вот тут написано в земельном кодексе, он то-то, то-то указать, то есть делать генплан, где прописано, каким нормативным, нигде нету такого. Ну, ну так как просто делается? Насколько написал настолько изделий? когда разработать производство, Есть декларативные нормы и громадские будильники. и там есть раздел о генплане объекта который содержит технико-экономические показатели, где Нет, ну, часа, логически, смотрите, сейчас знает, 75 квадратов оплитив? магазин. Если он 200 квадратов профит, то я думаю, что квадратов 150 он еще добавит еще в магазин ну, и останется у него еще немножечко там, под летнюю площадку. Конечно, да. Квадратов 50. Вот правильно? 6 столиков. Тут селедка, тут пиво. Зеледка, тут, а пиво. Там, Можем меньше запропоновать, правильно? Конечно. Он существующий, что же еще можно было сделать? Станет, а что, я керишь, с... давай, с... давайте вы скажете. Ну, или полтора давайте хоть ну, нет, смотрите, у него тут есть благоустройство. Вот же, видите, я так понимаю, это его старая граница. Ну, да. И там что-то же было, какая-то летняя площадочка уже. У него. Не, то, лечи, то есть ветрушки хочешь... Вот тут вот, видите, теплотрасса, скорее всего, что тепловый узел. до него хочет взять. То есть дальше листы не хочешь, потому что уже здесь это, это зона ограниченная, которая... Да, там 5 или сколько-то метров. Ну, там земля все равно будет поставлена. Никто же не построит. Ну, скажите, а проект замоустрой к вам как-то попадает? Вы его как-то якос... получаете? Нет, к сожалению. Вот мы всегда да. ничего. А, они, как они не понимают проекта замоустрой. Да. Ни одного не понимают. Ни одного не понимают. Ну, полномочий нет. Так, получается, насколько захотел, насколько написал, столько а, и... Динуты, не да. Нужно. У тебя есть. Ни один проект заводу к ним не попадает. Они их просто не поднимают. на рассматриваем Ну и как вот быть. С одной стороны, есть закон, что должно быть по продукционная земля, которая свободная, да? А с другой стороны, вот здесь, в данной ситуации. Это раз у меня самый главный вопрос. А ты вид был, я как построился без земли. Земли-то не було.

Году. Наступний проєкт рішення, ой, громадянин э, Шерстюк Володимир Олександрович. Ну ми вже це ж по-моєму було у нас, ні? Білопільський ще 17. На, Наступній комісії. Ну ми рішення не прийняли. Минулі. Чого? Минулі, тобто, вибачаюся. А также получается на вариант. Спасибо, что построило. Если вы захотите выслушать, я вам расскажу, я обосную, почему нужно делать. Доступный да. лазер и Володимир Мужчина. Необходимость. Не только можно, А что там есть документы на право аренду или что? Что? 32. Я с моей помню все. По адресу. Ориентируюсь. Там подвальное помещение, да? там диалог. Там есть 30 рублей. Общежитие. Ну, ну, так, ведь да, ну, есть ли офис, да, чем ну, Конечно, есть. А сколько бы не было делать? Две дела? 2000, 2000 ни часто. Офис.

Показываем, шановные коллеги. Так, потому что понятно. Это диалог. Это общежитие. Крыльцо. Видно там? Я показываю. Да? Видели, да? Брюки превращаются. Элегантные сорты. Нам знакомо Это еще хорошо, если так. А это же крыльцо. Если как с центром разлаживать. Правильно? И да, землю выделять столько? не надо, видите? Нет, а ну, так и, ну, ничего сработать не можем без земли. Если не получим таки сумму обмеженной ни декларации. Потому что за домом должна быть земля. Вот, то есть мы тут... Это Тем более это крыльцо, ну, общее. Это, это в Лазарево. Получается, в что должен весь дом этот оформить землю. И он будет ее оформлять под всем домом. Он будет оформлять, да? да? Сам да, да сам будет. Ему земля не выделяется на место среднего. Что сказать архитектура? Не против? У него по офис. было уже да. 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 Есть там офис? Да, тут да. есть. А, Все сворачивается. Лазарев Владимир Михайлович. У него есть майно там? Да, офис. офис. На первом этаже. На пятом этаже. сделать этаже. Купцы делают предбанник. Для бани. уже да. сделано. Строенное помещение. Но он просто не под весь дом, а чисто под себя землю. Ну, оформлять-то не придется на Вот, оформлять на Правильно понимаешь. Но без этого нельзя. Да? Земля же да. виртуальная будет. Все а доли получат. Виртуальные да. а Непосредственно. А дома будет территория. Да. И так делать? Да. Это хорошо. Да, Против пойдет сразу получать землю. Необходимость. Однозначно. Наступный предприниматель Яковлева Вера Петровна. Воеводина 4, размещена в родничьем помещении. 35 вона Все вонято? Один.

общая схема. Это последний, кто еще там не оформил земельные отношения. Или может быть перекупили. Перекупщики следующие передают. Там стоят да, такой пер экран. Перекупили. Они, я вот туда забрелся. месяца Месяц назад.